Всем привет, друзья! С вами я, Рита Тести. И я заблудился в лесу. Ох. Ох. Там кто-то есть. Ой. Ой, ты что делаешь здесь? А ты? Я здесь заблудился вообще. Я тоже заблудился. Ага. Это вообще стрёмно, да? Да. Никого здесь нету. О. Мне уже день. Да. Я день жил здесь. И я скрывался вот здесь. О. Я А ночью здесь. что будет? Не знаю, надо построить домик, да? Да. Давай. Пойдем. А ты как сюда попал? Ты знаешь? Нет. Я просто прыгаю, потом я смотрел. Я же здесь. А я вообще на самолете летел. На самолете. На самолете? Да, я летел на самолете. И бабас! Самолет сломался, и я вырубился. Вот и все. Давай. Дерево надо добывать. Да. Я тоже тебе помогу. Быстрее. Давай, быстрее. Так, все же? Да. Фух. О, сколько. У тебя сколько дерева? У меня? Да. И один был же. А тебе сколько? У меня 6 было, а теперь у меня досочка. Ну ладно, вот тебе, вот. Еще один? Да. Спасибо. Всем. Я пойду тут. Так. Сейчас я обоим меч сделаю, окей? Ну ладно. Так, что? 2 меча и 1 топорик. Все, хватит. Еще дерева не надо? А? Не, надо, давай. На тебе 1 меч. На, там валяется твой меч, эй. Где? Вот. О, спасибо. Я себе сделаю топорик. Быстренько добывать надо. Быстренько. Давай. Давай. Быстрее добывать дерево. Да. По-моему, 8 хватит, да? 8? А у меня тоже У тебя сколько? 9, еще 10. Все. 11 надо? Да, давай. Ну ладно. Мне кидай. Сейчас я кидаю. На тебя. Давай, кидай. Сейчас. Я киду. Давай. Все. Здесь вот так. Все. Быстрее день придет. Эй, ночь. Ты что вообще? Давай быстрее, я же боишься. Да, очень боюсь. И вообще Ночью есть зомби. Ох. Так, я очень боюсь от зомби вообще. Да, давай. Так, я еще дерево сделаю, ладно? Да, любишь? Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Это не могу. Так. Мистер. Ну, давай. Давай быстрее. Давай. Какой-то я непонятный Сейчас. дом строим. Сейчас. Так, вот такой домик, хватит. Все, не надо еще ничего. Все, не надо. Только надо Дверь. Сейчас я сам сделаю. Можно это мне? Смотри. Че? Это. Ладно, себе бери.
Так, сейчас и себе. Давай. Что я хотела сделать, блин, забыл уже. Вот знаешь, что-то сюда забываю. Вот. Кресло или диван? Ну ладно. Дверь? Почему ты здесь сделал? Блин, не туда поставил. Отойди. Еще надо. Есть. О. Так, давай. Я сейчас сундуки сделаю, окей? Сундуки. Ну ладно, быстрее. Быстрее. Все. Вот сундуки, это твоя. Да. Вот это твоя. Это моя. Понял? Так. Давай, это моя же, моя. Я все забрал. Ночь пришел? Нет. Нет еще. Еще чуть-чуть. О, давай, я думаю. Давай это. Я сейчас нам кирку сделаю, окей? Кирку? Ладно. Давай. Давай. Ты где? Хулиган? Я вот здесь уже ночь. Уже ночь. Давай быстрее, хулиган. Все, не надо же. Пожалуйста, уже ночь. Сейчас. Давай. Я же боюсь, зомби сейчас придет. Давай, Дом. Давай, быстрее. Да. Закрой дверь? Ну ладно. Это мой сундук? Извини, перепутал. Так. Я себе сделаю. Ну ладно, давай сделай. Сейчас. Постой. Теперь нам надо, что знаешь? Че? Подвал? Подвал тоже есть. Эй, не сделай. Уже почти ночь. Ну ладно, я сейчас. Быстрее. На камень не надо. Камень сделаем, друг. Что? Камень. Давай. Я ношу. Блин, уже ночь. Давай. Нет, ну еще. Да сейчас. Быстрее. Все, сейчас ночь уже. Вол. Да, вол. Ты такой зомби, знаешь, вол. Это что же? Мне все кажется угольно. Здесь все похоже на уголь. Ты что думаешь? Лестницу не сделал ты? Лестницу. Это не лестница просто. Уголь. Уголь? Уголь. Давай. Отойди. Машина уголь. Камень. Как сделаем, камень? Камень надо же. Каменную кирку? Да. Сейчас. Что это? В ночь уже холодно. Костер, что ли? Да. Смотри, сейчас ночью. Ну, зомби нет здесь. Че, правда, что ли? Зомби. Где зомби? Вот зомби есть! Зомби! Закройся. Черный зомби, знаешь? Да. Это
Это же зомби. Мне тоже дай. Сейчас. Пошли. Пошли. Ладно. Давай ты первый, давай. Давай. Что? Камень не сделаю? Не сделаем? Сделаем. Давай быстрее. Сейчас же холодно, смотри. Давай. Ты где? Эй, ты на улице, что ли? Не, я дома. Ух, Один надо достать. Постой. Стой. ты куда? Зомби есть. Все, для костра все готово, знаешь? Все. Стой. Так, отойди. Здесь будет стоять костюм. Отойди. Ладно. Вот. Отошел. Yes. О, Yes. Ох. надо что-то готовить. Очень холодно был, да? Давай вот так. Ох, давай. Костер я сделаю, все. Костер. Еще. Ох. Наш дом. Смотри. Ребят, сегодня мы уже заканчиваем видео. Это была первая серия. Всем пока. Ну ладно, всем пока, друзья.